спойлер спун на Honda Fit кузов ГД, выполнен из стеклопластика, в данном случае в белом гелькауте под покраску. Скопирован он был с карбонового спойлера. Крепежи у него, у стандартного спуна, были вот здесь вот. Ну, мы сделали их сбоку. И вот здесь еще дополнительно, на всякий случай. Ну, основные будут вот эти. Потому что там все так в притирочку. И вот этот болт, если вот здесь сбоку закрутить через такую проставочку, то он упирается в кузов. Поэтому было решено сделать прям сбоку. А так в основном будет он на герметике крепить. По стоимости 5000 рублей.